Всем привет, меня зовут Даник, канал Дани Дечка. Сегодня будем снимать... Всем привет! Всем привет! Мы сегодня будем снимать ролик под названием... Как-то... Ну, давайте назовем его, например... 99 ночей. Все, поймаю ее. Дальше. Вот Кирилл вам пишет привет. Так, что-то это сложненько уже. И маленькие кубички это очень сложно, прям я вам говорю. А если вот это квадратик, то это легкий. Если показывают кружочек, это типа означает, что... О, 124 бриллиант. Где? О, гигантский мешок Кирилл заспавнил нам. И Кирилл, это, у Кирилла просто баки такие, ну, это секрет. А так, а так просто. Один. Очень хорошо, что у нас выпало, как раз можно долго делить. Я или с топор. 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 Быстро. Давайте, короче, будем собирать больше денег. Чем много деревьев, много и да, все спасено. Это байки. У вас такие. Но у вас не спорт. Так быть, это просто такие способ. Как раз надо эту. Так, ладно, давайте пойдем, короче. Боже, давайте пойдем. О, какой-то есть домик маленький. Давайте сходим к нему. Да, это который. Да. Чик-чик. Играем и идем. Пойдемте-ка. И Кирилл, давай. О, сильный фонарь. Сильный топор. Пил. Ушли в серии до здания. Это баки просто. Это читы. Это баки. Реально. Подписчики, я не вру. Баки. Ого, ха-ха-ха. Посмотрите, какой размер у нас уже. Да, больше. Ночь приближается. Лучше на следующий день я пойду в гигантский дом, который будет... как вам? Кирилл.
Да, только шаб- эти ребята, я просто отошел, ребятушки мои. Так, я- Сейчас, ребята, короче, мы пойдем пойдем с Кириллом в поход на следующий день и будет там, короче, если мы пойдем на следующий день же, конечно же, пойдем и на Залагала, как всегда. Вот. Кирилл, Ника умерла, ну, это ничего. Шли замок. Замок искать. Сейчас мы пойдем искать замок. Так, сейчас пойдем искать, короче, замок этот, который серенький. Сейчас я пойду отправляться в путь, чтобы найти поскорей замок этот. Сейчас, ребята, я приду-ка, вы посидите и не репитесь. Сейчас мы с Кириллом пойдем, конечно же, в замок, чтоб... Да, да, пойдем. Пойдемте с нами искать. Так, надо искать нам замок, чтобы... Вот, трава, это очень идеально. У нас еще, у меня есть еще гигантский мешок. Ой, яблочко поеди. Что тут есть? Много морковочек.